каждый дорогие друзья, Мастер и Ту Там был тоже замок в лицо Барбакан. Или просто лес Барбакан. Сегодня такая же крутая самоделка. ой, какая самоделка? набор. Именно набор. самоделка, набор. Каждый набор. Вот. И этот Джек 14 всегда мечтал себе такую иметь фигурку. Да-да-да. Именно эту фигурку. Также тут показывает, что будет набор две карточки и сама мини-фигурка. Так, тут, значит, все коллекции, И то это посмотрите на ну, ту милый Дарт Вейдер. И вот тут тоже был. Основные все какие-то не очень. Так, тут, значит, инструкция по сборке сама. Ну и вот он. Тут у ну, нечего. И пистолет должен попадаться. Но сейчас мы посмотрим. Не обманули нас Лего. Еще должна быть прозрачная рука. Эх. О, э. пакетик. О, это, тут сразу видно, вижу я э, подставку Star Wars. Мне ее, кстати, не хватало, потому что не все время у меня была подставка Star Wars. Я уже хотела ее э, покупать. Ну, ладно, все обошлось. Так, значит, здесь под вот Джек 14 и такая вот, э, можно сказать, мини-фигурка сборища. И тут сзади такая фигня, которая была у нас в битве клонов Star Wars. Я вам не показывала эти карточки. Ладно. Сейчас я распакую. А вы подождите. Точнее, подождите. А. Вообще, все. Что вам было сказать? Если понюхать, вот этот пакетик там очень ужасно пахнет. Но зато они нас не обманули с этой рукой. Правда, на ней должен быть принт молнии. Но, как видите, никаких принтов нет. Только такая рука. Она, кстати, прикольная. Не такая уж и как из Лего Чима. Ну, или такая. Я просто недавно не брал такие руки. Ну... Были там обстоятельства, ладно, сейчас я быстро её быстро соберу и покажу. Так вот, я собрал мини-фигурку. оно реально классное. Посмотрите только на эти блинты. Вообще, я никогда не думал, что это такое ощущать. А на эту голову. Голова просто окей. Шок. Просто Просто, хорошая была. Вот. Так, также, если снять э -э -э, тас見て, маску, тут будет такое вот лицо. Самого джека 14. Он вот украшение украшением на моей звезде смерти. Хотя надо было взять какого-нибудь обычного главное, чтобы мне он не призывал ничего Ну, Пусть будет Джек 14 также лазерный меч. Правда, ручка у него не такая. И бластер, которые у меня уже все коллекции Сейчас скоро будет точнее. Я могу всю оружие заполнить этими бластерами на звезде смерти. Также тут вот такие ноги, у него все такое. А, да, и, конечно же, подставка Стар Ладно, за него, конечно, можно за это будет ставить лайк, потому что я, кстати, еще скоро до смерти, скоро, за до смерти будет получше. Пахнет просто убивающе. Ладно, с вами был Рейн. всем удачи. пока.